Так, разбираем Toshiba А300 Вадимовская. Мертвленная. Так, дефект. Дефект у него нет индикации. Так, инициацию прошел. Во время включения от АКБ нет зарядки. И выключается сразу же. А выключается потому, что аккумулятор разряжен. А в тот момент, когда он включен, он не питается от внешнего источника. Ну, в принципе, понятен дефект уже. Естественно, я не буду говорить, что поменял, что я делал, чтобы все это продиагностировать. Просто разборка, сборка, чистка. Прошу заметить то, что я полностью экипирован сейчас по антистатике, по стандарту. Неспроста. Потому что Toshiba, Apple, я всегда стараюсь, как бы сказать, во всеоружие встретить. Потому что это такая модель, особенно этот А300. Когда разобрал, собрал, не включается. Это очень часто у них бывает. Ну как, смотря у кого, конечно. Но у меня такое было в моей практике. Это просто сгорел мультиконтроллер от статики. То есть очень боятся статического электричества. Там если какой-нибудь Asus, Acer легко разобрал, там безболезненно, то этот нет. Но вот также этот аппарат подвергся тем же самым изменениям. То есть человек разобрал его, почистил, и все. Аппарат не работает. Откручиваем все видимые винты. Отсек жесткого диска. Снимаем жесткий диск. Под ним тоже винтики. Вот ошибка. Закрутили более длинный винт. Ну и там как раз следы того, что он вылез наружу. Снимаем привод. Отсоединяем Wi-Fi. Откручиваем второй отсек жесткого. Здесь он даже установлен. Так, дальше идем.
Проверяем все. Так, все вроде открутили. Теперь здесь. Вот лопаточкой отсюда посередине начинаем. Все аккуратно начинаем снимать. Секунду. Понятно. Прокручивающийся этот винт. Тут винт, который прокручивается, не выходит. Вот что значит, когда неаккуратно вскрывали и халатно. Откручиваем один винт клавиатурный. Отщелкиваем разъем, снимаем клавиатуру. Отщелкиваем, снимаем разъемы включения, индикации сенсорной и управления, мультимедиа. И начинаем дальше откручивать плату, верхнюю крышку. Ну, вот тут отметим, даже длинный винт закрутили. Все, снимаем крышку. Сняли. Так. Отсоединяем динамики. Bluetooth. USB. Здесь и сейчас. Так. Микрофон. УВДС кабель. Заглушку сняли. Так. Так, еще один винт. То есть плата держится на двух винтах. Так, аккуратно переворачиваем. Здесь еще есть соединение питания входа 19 вольт. И
Сняли плату. Разбираем дальше. Снимаем видеокарту. Отти. Снимаем охлаждение. Снимаем охлаждение. Так, Турион, ну, стандартный чип. AMD-шный, который часто умирает. Снимаем оперативку. Снимаем процессор. Все, плата готова к работе. Теперь надо будет ремонтировать узел заряда. Почему он так себя ведет? Так, все сделали, плата готова, все работает. Начинаем собирать процессор. Что-то больно бодро. А что тут возиться с ним? Фиксируем. Так, здесь была термопаста. Категорически нельзя, потому что стоит термопрокладка. Не надо на нее накладывать термопасту на термопрокладку, Вадим. Это тебя касается. Так, подсоединяем вентилятор, разъем. Да. И еще некоторые чистят, просто продувают, но не разбирают. Надо обязательно разбирать и все смазывать. А не так, тяп-ляп. Так, фиксируем процессор, но не затягиваем до конца. До конца не затягиваем, потому что у нас еще тут будет все притягиваться. И здесь тоже, когда чистить, надо менять термопрокладку. Устанавливаем. Прижимаем где разъем. Ну и все, и притягиваем. Да, а у тебя какая там стоит система? Вот у тебя с другой стороны наклейка такая розовая, на ней написано Windows 7, а дальше? Притягиваем. Видеокарта держится на 3 винтах. То есть он уже другой поставился, да? Все, фиксируем процессор. Нет, там окончательно. То есть после покупки уже переустановили систему, да? То есть там уже другая стоит система, да? Не ту, что покупать. Ну что ты? Притягиваем все это дело намертво, так как обеспечить хороший прижим к радиатору. Ну, все, устанавливаем жди, когда я приеду. память. Или подожди, стой. Ну он тебе дает сейчас ладить, как компьютер? Устанавливаем. Нижний корпус. Соединяем ADSL. Прикручиваем. Ставим его на коннектор. Одним винтом притягиваем. Мой компьютер вот на рабочем столе есть. Подсоединяем. Там написано, что просмотр сведения вашего компьютера. Да нет. Внешний источник, разъем. Не власть там. Да ну, по телефону тупи. Давай я приеду, когда будем гулять. Телефон тебе объясню. Все, я привезу диск установлю. Все нормально. Я занят, давай позже.
Еще вот здесь отломан переключатель Wi-Fi. Это из-за того, что некорректно было до этого произведен ремонт. То есть вставляли, поломали. Неквалифицированно, скажем так. Начинаем отсюда, с VGA. Подключаем динамики к разъему. Bluetooth. USB. Притягиваем плату и два винта. Устанавливаем на термоскотч, потому что этот уже пришел в негодность. Родной. Не Т, а двухсторонний скотч. Извините. Чтобы он не болтался и не грохотал. Подключаем ЛВДС кабель. Еще раз все проверяем. Микрофон, два винта. Все, устанавливаем крышку. Включаем разъемы. Начинаем собирать. Так, тройки. Шесть с половиной. Так, все прикручено. Устанавливаем клавиатуру. Притягиваем одним винтом. Фиксируем декоративной панелькой. Снизу он тоже притягивается.
И начинаем собирать. Винты помечены, где их 8, значит там длинные самые. Так, 6,5. Здесь уже покороче. Там пусто уже. С телом выдрано. Винтов, как всегда, не хватает. Чтобы прикрутить эту декоративную накладку, ее надо прижать. Чтобы она... Так, на Wi-Fi. Привод. Еще раз проверяем все. Как у нас тут.
Начинаем устанавливать крышки в жесткие диски. Подключаем к внешнему источнику. Так, аппарат включается. Диск есть. Вот так вот. Все.